Так, стоп! Завтра же первый рабочий день. Праздники закончились, статус ничего не делания пора сменять. Начать можно, например, с генеральной уборки после марафона гостей. Или можно, например, начать разбирать новогоднюю елку. Ну, в конце концов, не до марта же ей стоять. Мы с вами привыкли есть оливье, салаты, выпечку. Конечно, это очень вкусная еда, но крайне тяжелая для нашего организма. Очень просто мы можем перейти на правильный режим, не голодая. На курицу с овощами, на индейку с киноа или рыбу с гречкой. Все очень просто. А из сладости выбираем фрукты. Сбросить лишние килограммы и немного взбодриться поможет и спорт. И для этого не обязательно идти в специальный зал. 30-60 минут занятий на свежем воздухе обязательно повысят концентрацию гормона счастья. Просьба к руководителям, чтобы они прямо с утра не заставляли работать своих сотрудников, а может быть дать им возможность полчаса-час поделиться впечатлениями, позитивными воспоминаниями. Есть свои секреты подготовки к рабочим будням и у казанцев. Выспаться, выпить цитрамончику успокоительного. Больше позитива, смотреть на мир широко распахнутыми глазами. И вот еще несколько советов. Ложитесь сегодня спать пораньше, чтобы не проспать первый рабочий день. Соберите детей в школу заранее. Не забудьте подготовить и свои вещи. Утро обещает быть сложным, а тем самым вы хоть немного его облегчите. И последнее. Не бросайтесь сразу в бой. 9 и 10 января лучше постепенно входить в рабочий ритм, чтобы с нового понедельника уже ударно начать 2020. Салават Ухмадуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.